Всем привет! Вы на канале Медведь Еланин. Сегодня очередная вылазка в лес. Приятнейшая погода, тишайшая атмосфера. И сегодня я двигаюсь к шалашу, что был воздвигнут в прошлом видео. Хочу проверить, все ли с ним в порядке, не снесли ли его животные, и в целом провести эти выходные в очень уютной и спокойной обстановке. Записываю на свою мыльницу 2016 года. Сейчас решил провести такой эксперимент и поснимать на эту компактную фотокамеру. Причин на самом деле две. Первое: зимние походы не хочется носить с собой зеркальную камеру. Это дополнительный вес, это вероятность повредить эту камеру в полевых условиях. Второй момент: телефон тоже не вариант, потому что это все-таки средство связи прежде всего, и оно должно быть всегда у тебя в исправном состоянии наготове. И также не хочется в полевых условиях что-то ломать. Поэтому мы приняли решение использовать компактную фотокамеру. Здесь не идеальная картинка. Здесь нет привычного уже нам Full HD. Здесь все гораздо проще. Как раньше. Не очень четкая картинка, но важно все равно заснять все свои походы, все это творчество. Поэтому будем пробовать и посмотрим, что из этого получится. Погода шикарная, солнышко светит просто невероятно. Скоро весна. Вот там в деревьях, вот на этом дереве, кажется, сидит большая птица. Может, ворон, может, сокол. Да, он прям присел так свысока.
Сегодня нужно развести костер, сделать его поближе к шалашу, так как в прошлый раз, когда мы делали шалаш, мы не знали точно, где он будет, по этой стороне или по той стороне. Ну и по итогу костер мы сделали в нейтральной зоне, чтобы можно было сидеть на павшем дереве, она у нас как скамейка. Сегодня надо как-то его приблизить ближе к шалашу, где-то в этой области, чтобы он обогревал. Здесь у нас есть старая добрая жаровня, для того, чтобы не устраивать каких-либо пожаров. Все-таки здесь присутствует большое количество торфяников, и жаровня — это на текущий момент оптимальный вариант, чтобы разводить огонь и не переживать за последствия. Снега сейчас не так много, поэтому уповать на то, что он смягчит вопрос горения, не стоит. Но сейчас будем делать костер и приступать к обеду, потому что время уже говорит нам, пора покушать. Небольшой обзор шалаша. Это, кстати, плотины погрызы. Вот так вот они у нас выглядят. И вот так выглядит наш шалаш. Сейчас обойду его к кругу. В целом, еловые ветки и лапник, они создают скорее эстетический вид шалаша, то есть атмосферу. И всю вот эту конструкцию нужно утеплять тентом. Соответственно, на момент, когда ты здесь присутствуешь, лучше утеплять это тентом, потому что в самом шалаше здесь же очень много дырочек, сквозняки и тому подобное. Если ты будешь лежать здесь, костер будет тебя греть, тепло не будет ударяться об лапник и возвращаться к тебе. А вот тент поможет в этом вопросе, поэтому его можно будет натянуть здесь и придумать что-нибудь еще. Можно сделать шалаш закрытого типа, чтобы продлить крышу. Ну, это планы, посмотрим, как далее пойдут у нас дела. Первым делом я хочу определить место под костер. Думаю, что это должно быть где-то здесь, по этому месту. Поэтому сейчас мы оградим это место, и будет у нас как раз жаровня и все остальное. Идеально сухая береста. Лучшее топливо, лучшая растопка вообще для костра.
Сейчас вот это придумывают там растопка выживальщиков. Он использует мыло хозяйственное, там спирт. Не, ребята, вы же не знаете, в какой ситуации, что с вами будет, где вы окажетесь. Вы что, будете с собой всегда этот нитроглицерин носить? Конечно, нет. А вот это самое вообще лучшее, самое четкое средство. Вот обычно в таком пакете беру еду. Это мешочек от Гамаш. Вот здесь ну, все самое простое. Сыр, тарелка, финики вместо сладкого. Хорошо дают энергии, в целом насыщают. Ну, суповая смесь и сушеное вяленое мясо. Ну и чай, естественно. Так что вот сейчас у нас гороховый суп. Вода закипит, и я буду его засыпать. Вода у нас уже кипит. Горячо. Ну все, теперь 10 минут и будет готово. В целом за последнее время я пересмотрел свой походный рацион. Я полностью отказался, так сказать, от советской школы, от советской кухни походной, потому что это, как правило, тушенка, каши и тому подобное. Это все очень тяжелая пища. Вот эти большие куски мяса тяжелые, которые нужно делать, готовить. Это неудобно. И потом навыки бушкрафта помогают добывать в лесу, например, к чаю все необходимое. Можно даже с собой не брать чай и заварить его из листьев, и это будет вкусно и полезно. Ну и самое главное, это то, что не нужно носить большое количество еды, потому что это же утяжеляет вес, и проще брать какую-то сухую смесь. Я не говорю сейчас полностью о всяких дошираках и ролтонах, а именно о супчиках, которые мы привыкли варить. Они, собственно говоря, просто суповая смесь. Ее закидываешь в воду и готовишь. И там продукты все натуральные. Придраться, по сути, не к чему. Поэтому сейчас у меня будет готов гороховый супчик. Осталось еще немного по времени. И уже можно будет потрапезничать. Потому что голод, он, конечно, уже дает о себе знать. Все самое важное в том, что эта пища, эти консервы, они утяжеляют организм, то есть становится тяжело, и ты уже не хочешь работать, двигаться. А мы же в лесу находимся. Даже если это уютный какой-нибудь кемпинг с палаточками и прочими, то согласитесь, проще покушать, немного покушать, насытиться и не чувствовать себя, как-то правильно выразиться, нездоровым. Ни живот болеть не должен, в целом никакого недомогания быть не должно после того, как ты покушал. Особенно здесь, то есть в дикой природе, это нужно исключить.
на 100%. Основная камера села, на которую я снимал, на мыльницу. Сейчас на телефон пришлось перейти. Запасной аккумулятор я с собой редко беру, потому что в приоритете все-таки это отдохнуть в лесу. Съемка это уже второстепенный момент. Сейчас чай готовится. Пожалуйста. Скоро будем пить чай с финиками. Если вы тоже пьете чай, вам приятного чаепития и приятного аппетита, если кушаете. В целом, хотел бы подметить такой момент, что очень важно сохранять баланс этот работы, занятий, хобби и заниматься тем, что тебе нравится. Я, например, люблю побушкрафтить. Кстати говоря, многие не совсем правильно трактуют понятие бушкрафт. Бушкрафт, прежде всего, это навыки, то есть это определенные умения. Это не какой-то формат похода, это не какая-то аксиома или еще что-то. Бушкрафт это навыки. То есть ты можешь использовать их как в дикой природе, так в целом-то и в городской среде. Но предпочтение, конечно, дается лесам, полям, горам. Поэтому нужно не забывать, что бушкрафт это навык, которым ты овладеваешь постепенно. Сначала одним, потом другим, потом третьим. И уже со временем у тебя появляется определенная экспертность в тех или иных вопросах. Очень странные звуки. Мотоциклов. Есть такие питбайки. У них небольшие колеса, они в принципе небольшие, но проезжают везде, где только могут. И вот где-то здесь, прямо они в лесу катаются. Походу, я здесь не один, в общем-то. Кто-то тоже выбрался в поход, только на мотоциклах. Даже говорить ничего не хочется, серьезно. Хочется просто отдыхать, ничего не делать. Недавно посоветовали попробовать построить землянку. Интересное предложение. Но пока что, не знаю, я не готов к землянкам. Не хочется закапываться под землю, в землю. Как говорил ранее во всех видео, хочется созерцать. Я не говорю, что землянка это плохо. Нет, ни в коем случае. Землянка это
самое универсальное вообще убежище для лесного жителя. Там всегда будет тепло, если ты поддерживаешь внутри тепло. Оно не будет уходить просто так. А в случае с шалашом, конечно, костер нужен постоянно. Ну, за исключением, может быть, леса. Ну, пока к землянкам я не особо готов. Да и в целом, насколько я знаю, лесничество не одобряет подобные строения. Ну и потом, знаете как, этот шалаш построил, 2 часа там покорежился. Его потом разбомбили, если вдруг кто-то нашел, или животные, или он сам упал со временем. Ну и не так жалко, ты новый восстановил. А если землянка, с ней что-то случится, это, конечно, будет уже более эмоциональный урон. Дело к закату движется. Начинает уже в целом холодать. Последствия короедов. Они грызут деревья, и со временем дерево падает. На самом деле очень печальная история. Раньше, в советское время, короедов было меньше, потому что их и леса все опыляли. Сейчас никто этим не занимается, и в целом. Поэтому деревья стали падать чаще. Но с другой стороны, в этом тоже, вероятно, есть какая-то необходимость для природы. Хорошо, тепло, мягко. Вот эти моменты одиночества в лесу, они на самом деле очень такие глубокие, они уникальные. Ты находишься в дикой природе, и ты являешься в этот момент частью вот этой всей экосистемы. Да, в какой-то степени люди романтизируют лес, романтизируют походы. Здесь вопрос в том, у кого какая цель. То есть кто-то ищет успокоение, а кто-то ищет умиротворение, кто-то экстрима. А вот просто нравится спать на природе. В любом случае, для каждого, кто пребывает в лесу, это особенный какой-то момент. Насчет зажигалки. В свое время я вот носил с собой Зиппо, и Зиппо, если ты им часто не пользуешься, он начинает пропускать, да, бензин, испаряться начинает. С газовыми может быть та же самая тема, да, если они там плохого качества или еще что-то. Но, например, как правило, одноразовые, они очень долго, во-первых, играют. Когда они заканчиваются, ты их заправить не можешь, ты покупаешь все время новые. По этой причине я перестал, то есть, как бы, Зиппо с собой таскать. Потому что ты можешь, залить бензин, сходить в поход, неделю ничего ей не делать, и все, и она не горит. То есть в ответственный момент тебе она может не помочь уже. Поэтому вот я взял зажигалку такую, газовую. Тут все просто. Все просто. Кремень, кнопочка газа. Сюда заливаешь. Все очень просто. Огонек есть.
И в целом зажигалка такая вещь универсальная, она может как по хозяйству тому помочь, так вот в лесу, пожалуйста. Вот. Ну, про курящих мы не говорим. Там у каждого свои, как говорится, предпочтения. Поэтому очень важно носить с собой вот эти вот обереги от холода. И не одну зажигалку желательно. Потому что ты не знаешь, когда одна может выйти из строя. А по одной из вылазок в лес у меня накапала смола на зажигалку. Ну и как следствие зажигалка перестала работать. Нужна была еще одна. Еще одной у меня не было, но зато были спички. Спички, кстати, тоже очень интересный момент, да, много десятилетиями кто ими пользуется, и в целом они показывают себя надежно, стабильно, но очень с погодой нужно быть осторожным, чтобы они никогда не промокали, они были сухие все время. Ну и спички ветра боятся. Солнце уже перестает греть, становится холодно. В лесу ночевать я сегодня не планирую. Да, сижу до темноты, далее отправлюсь в поход до ближайшей железнодорожной станции. Идти до нее порядка плюс-минус 1,5-2 часа, если без остановок. Лайтовый получился выход в лес. Проведал шалаш. В следующий раз, может быть, вдвоем уже выйдем. Доделаем какие-то технические новшества к шалашу. Ну, а вы не забывайте ходить в лес. Не забывайте изучать навыки, которые будут помогать вам по жизни. Бушкрафт. Также ставьте лайки. Можно и дизлайки. Но лайки, конечно же, в приоритете. Ну и комментарии. Также буду рад вашим комментариям. Ну все. Пока.